Лучше здесь лучше. Потом мы вас привезем в Абрау-Дюрсо. Там вы погуляете по парку, а также можете покупаться в пресной воде озера Абрау-Дюрсо. Потом вы увидите второй верительское шоу. Это шоу фонтанов, которое состоится на озере Абрау-Дюрсо. Потом мы вас привезем на центральную площадь города Новороссийска, район Морвакса. Там вы увидите один из самых мощных вечеров Советского Союза Михаил Бутылков, который занял десятку самых мощных вечеров на нашей планете. Также вы еще посетите Дом Дверцов, Троянский гость, контактный зоопарк, галерею света. И на концерте у вас будет вид года садить стоимость билета. Стоимость билета на 7600 рублей. Все включено в эту программу. Не найти дополнительных денег, платите вы. Обсудим, бронируем места, записывайте съемки. Спасибо за прослушивание. Удачи всем Буквально в течение 8-10 минут мы будем уже отправляться на первый заезд сегодняшнего дня. Желающие быть первым не только на нашей прогулке, а в принципе жизни, нужно проходить уже к пункту проката, приобретать билетики и будем уже отправляться. Где вчера были? Вчера были. Здесь-то было крайним летом, а они на том, да?
Сейчас солнце всё.
Спасибо.